Здравствуйте, находимся в Адлере. Продаются два дома на 8 сотках земли. На каждом доме по 4 сотки. Вот придомовая парковка. Дома трехэтажные, по 200 квадратов. Вот такие дворики, вот такие домики. Балкончики. По 3 этажа в каждом домике. Внутри предчистовая. Во дворе ландшафтный дизайн. На каждом этаже по 3 комнаты. Газ заведен.